через 10 дней мой день рождения, и все придут меня поздравить. Ну, я на всякий случай нарисовал карту. Дом Ли все знают. Да. Ну что, ты придешь? Я... Что я? На остальных мне плевать. Главное, чтобы ты пришел. Почему? Ты мой единственный друг. И ты мой единственный друг. У тебя есть заветное желание? Ты спас мне жизнь. Я сделаю все возможное, чтобы его выполнить. Заветное? Знаю, чтобы ты пришел ко мне на праздник. Хорошо. Договорились, я тебя жду. Не забудь. Не забуду.